мы покупали мои, а и потом же у моего мужа он с, де... ну, с мальчишеских лет играл в футбол и проблемы с коленями, мениск, все нормально, так как книжка пишет, поэтому пропив первый курс Белурона, все прошло, колени все там наладилось, боль в коленях ушла у него, потом свекровь, естественно, попробовали на себе, у нас у свекрови уже была замена тазобедренного сустава, мы знаем, сколько стоит эта операция еще 10 лет назад, мы делали, но не у всех она выходит, как бы, не, не всем помогает, то есть... В этом случае доктор говорил ей, что она будет танцевать, но танцы не выходят и до сих пор что человек остался вот хромать то есть ну, ничего так не сильно помогло но а у нас еще проблемы у нее с именно с хребтом там э, грыжи э, межпозвоночные грыжи и вот вчера буквально я с ней разговаривала она говорила что когда она ходит к массажисту да то он говорит ни в коем случае никому другому не идите на массаж если там блокируют, потому что массаж уже позвоночник в таком состоянии он у вас чуть ли не рассыпается. Но э, когда-то она ходила, вот уже поддерживала себя, вот пояс, как Саша говорил, да, поясом поддерживала. И когда она пропила два курса белурона, я у нее спрашиваю, ну как там, у вас ну, какие-то изменения есть уже, два курса? Хочется, чтобы ей немножко помогло. И она сказала, что да, я уже в магазин хожу без пояса. То есть уже не надо ей поддерживать вот эту спину, да, то есть уже облегчение. Потом, это она у нас уже сейчас на данный момент три курса пропила, сегодня вот я ей купила четвертый курс. Вот. Но мы идем вот так вот, Вилрон, Василия, Флексикор, вот эти все вспомогающие, которые как раз поддерживают, убирают, э, э, как хочется мне по-украински сказать, э, воспаление. Вот. И, и, и на днях я разговаривала со своей клиенткой,